Всем здравствуйте. Это трубачи Starex. Сегодня у нас замер трубы для камина. Дом кирпичный, каминный зал небольшой. Совсем, здесь площадь, наверное, метров 20. Ну, как-то совсем мало. Тем не менее, у нас имеется кирпичная стена. Немножко шумно, там ребята кровлю гнут. У нас есть кирпичная стена, есть кирпичная шахта под трубу. В эту шахту мы будем гильзовать трубу. Шахта по всей своей длине неразрывная. Длина шахты почти 10 метров. Трубу мы будем поднимать, как я уже здесь вижу на этом объекте, трубу мы будем поднимать снизу. Размер шахты у нас 380 на 380. Как мы видим, внутри народных предметов нет, ни арматуры, ни какой-то сетки. Гильзовать мы ее будем металлической трубой. Труба будет утепленная. Утеплитель будет для твердотопливного оборудования, то есть это не обычный базальт, не обычная каменная вата, а мулит-каменеземное волокно. Это волокно белого цвета. Внутри труба будет выполнена из стали 321, толщина 1 мм. Это очень важно именно для твердотопливного оборудования, потому что температура высокая. Можно было бы, конечно, использовать другую марку стали, но я в своей работе пользуюсь принципом «это сделал и забыл». Не в плане забыл, что я забываю совсем про объект, я все равно буду приезжать каждый год, хотя бы раз в год, и осматривать трубу. Мало ли что, какой-то производственный брак металла, может быть, какой-то недочеты какие-то в сборке, еще что-то. Может быть, не недочеты в сборке, а именно недочеты в процессе эксплуатации какие-то могут выползти по самой трубе. Вот. Соответственно, если вдруг, не дай бог что, с трубой случится, то, соответственно, я ее поменяю. На заказчике это никак не скажется. Это все за счет производителя самой трубы и какие-то мои расходы. Заказчик уже выбрал топку. Топка будет с диаметром выхода патрубка 250. Утепление на трубе будет 30 мм, соответственно, внешний контур трубы у нас будет 310, и плюс всевозможные хомуты и зенковки. Это еще плюс по 20 с каждой стороны. То есть итого где-то 350 у нас будет сама труба. По внешнему контуру со всеми хомутами и со всеми, скажем так, отливами на самой трубе. Ну, не отливами, а прокатками, накатками. Вот. Итого, труба у нас 350. Это максимальный ее диаметр в самом широком месте. Шахта у нас 380 по стенкам, по периметру, соответственно, по углам она больше. В углы мы запустим выводы под хомуты. То есть те места, где хомут скрепляется болтиками. Все. И дальше будет труба закреплена полностью вся к потолку, к бетонному перекрытию. И таким образом будет усиленная площадка, именно усиленная площадка, не обычная, которую делает производитель, а именно усиленная площадка. Это очень важно, потому что вес трубы будет достаточно большой, элемент трубы весит порядка 12 килограмм. Соответственно, мы это дело все умножаем на 10 и получаем вес трубы 120 килограмм. Это минимальный ее вес. Плюс хомуты, плюс телескопический элемент, который будет стоять в самом верху перед головком. И, соответственно, труба будет разгружена немножечко уже на головке. Вот, потому что линейное расширение трубы еще никто не отменял. А линейное расширение трубы, я напомню, оно равняется от 5 до 15 мм на погонный метр, в зависимости от того, какая сталь. Вот важные моменты. Все, сейчас дальше я буду мерить, стрелять рулеточкой снизу. На кровлю я, естественно, не полезу, мне это зачем? У меня есть первое, это проект. И второе, я, соответственно, делаю контрольный осмотр и контрольный замер на самом объекте. Это очень важно, потому что иногда, очень часто проект и то, что построено на самом деле на объекте, немножечко расходятся.
Но это ничего страшного, я приехал, я померяю, я все посмотрел, еще раз оценил обстановку на месте, оценил, как у меня будет крепиться, где у меня, как чего будет труба, отступ от стены, и будет он или не будет этого отступа. Все, и дальше уже будем, собственно, собирать трубу после того, как мы все это сюда, естественно. Первое – замер, второе – завоз на объект, всего, абсолютно всего, то есть я все сам завожу, и третье – это монтаж. Весь инструмент, все дополнительные какие-то приспособления, естественно, все это есть. Как будет монтаж осуществляться, он здесь будет не совсем простой. Мы, естественно, вам все это покажем. Делаем замер. Итак, замер у меня длился буквально 2 минуты, но эти 2 минуты, они иногда спасают, например, несколько дней работы. Высота трубы шахты мне известна полностью, до миллиметра. Соответственно, я уже по проекту элементы трубы рассчитал. Я рассчитал элемент крепления. И дальше по приезду уже сюда на объект я посмотрел, как я буду крепить. Окончательное решение я уже принял. Как я буду вводить, сколько мне нужно элементов труб, какие нужны, кроме линейных прямых участков, элементы труб. Собственно, все. Дальше будет монтаж. Пальцы вверх, пальцы вниз, комментарии, звоните, все ссылочки в описании. Пока.